Благодаря помощи и отзывам наших клиентов мы создали Keychron K3 версию 2, обновив 3 основных компонента. Давайте узнаем, все ли так классно, как они пишут, по сравнению с версией предыдущей. Погнали! Итак, что изменилось в этой клавиатуре? Когда их две рядом, это как будто бы братья или сестры-близнецы, кому как удобнее по гендерным признакам отличать. Главные отличия. Они кроются сзади. Если раньше для того, чтобы поднять клавиатуру, нужно было поменять вот эти ножки. Они шли в комплекте, но есть всего лишь два положения. Либо маленькая и клавиатура плоская, как сейчас это, либо ты поднимаешь повыше, как я поднял и забыл. Куда двинулись кейхроновцы? Они добавили вот такие два механизма. Если вы возьмете маленькие, то это будет на 6 градусов. И это как раз соответствует тому уровню, который был достигнут при помощи ножек, которые шли в комплект к предыдущей версии. И теперь добавили возможность поднять ее еще выше к себе. Это 9 градусов. И а вы знаете, вот при таком подъеме удобнее печатать. Ну, тут каждый по-своему может выбирать. Удобно, что они стали ее делать вот такой. Не надо ничего переклеивать, просто все уже сразу в комплекте. Итак, второе отличие, которое хранится тоже под клавиатурой. Здесь у нас пластик, это предыдущая версия. Здесь же алюминий. Очень по ощущениям, по тактильным похож на пластик. Или что-то такое. Ну, такой матовый алюминий. Знаете что? Она стала, по-моему, чуть-чуть тяжелее. Я не уверен, где-нибудь здесь напишу разницу в весе, но вот пока что по субъективным таким впечатлениям эта клавиатура все же тяжелее, чем предыдущая. Ну и ладно. Дальше. И следующее изменение, которое очень важное и может быть даже самое главное, это форма вот этих колпачков. Они ее поменяли, и по заявлению Keychron слушайте, не знаю, поменялось что-то или нет, но я тут отношусь к этому так. Если это поменяли, значит оно мешалось. Так, ребят, ну и что у нас еще? У компании Keychron произошли некоторые изменения по свечам. Теперь их всего 3 цвета. Это красный, как на новой клавиатуре у меня здесь стоит, и это позиционируется как геймерские, ну, можно и для офиса, да, такие тихие свечи, чтобы можно было рубиться в любимые игры ночью, никого не будить. Это коричневый, как у меня, и это, на мой взгляд, очень круто для печатания, потому что такой механический, абсолютно полностью механический звук, как будто бы печатная машинка. И голубой, который, ну, по моим ощущениям, не хочу дружить с тобой, получается такой прям крикельный, прям такой громкий, яркий, как печатная, как клавиатура. Вот раньше была прям. Вот это она. Громкая, но мне она не понравилась. Мне понравился коричневый, а теперь даже не знаю. А теперь.
А теперь к вопросу, который я себе задал. Бонус в чем? Все тот же самый бонус. Эта клавиатура подключается к телевизору, к планшету, к компьютеру, к ноутбуку. Для игроманов побыстрее по проводу, для всех остальных по Bluetooth. Отлично соединение. Если у вас уже есть предыдущая версия, то только если вы перфекционист, вперед в магазин за покупками. Обрадуйте себя на Новый год. Если вы думаете купить клавиатуру впервые, сразу берите вторую версию. Ничем не хуже, а даже лучше. Ну и, друзья, как всегда, по ссылке в магазине вводите промокод, получаете 10% скидочку от меня. Спасибо. Эти лайки, дизлайки, комментарии. Ребят, всем рад, особенно тем, кто пишут. Пока.